Новогодняя сказка. Эта история произошла в старое доброе время. Стояла зима, земля была покрыта сверкающим снежным ковром, а кусты и деревья в лесу набросили на себя чудесные белые шали. В канун Нового года в лес приехали дровосеки. Они срубили самую красивую елочку, уложили ее на дровни и увезли из леса. Грустно было елочке расставаться с родным лесом и с тем уголком, где она росла. Как тяжело, как грустно. Деревце пришло в себя только тогда, когда очутилось во дворе большого дома и услышало чей-то голос. «Чудесная елка, такую-то и нам нужно!» Явились двое разодетых слуг, взяли испуганную елку и занесли ее в большой великолепный зал, увешанный портретами. На большом камине стояли изумительные китайские вазы со львами на крышках. Всюду были расставлены качалки, обитые шелком диваны и большие столы, заваленные альбомами, книжками и игрушками. Елку поставили большую катку с песком посередине зала. Как трепетала елочка! Что теперь будет? Явились дети, и слуги стали наряжать елку. Вот на ветвях повесили наполненные сластями сеточки, вырезанные из цветной бумаги. Выросли позолоченные яблоки и орехи. На некоторых веточках закачались куколки, похожие на живых человечков. Таких елка еще никогда не видела. И, наконец, к ветвям прикрепили сотни белых свечек, а к верхушке ели золотую звезду. Ну просто глаза разбегаются, глядя на все эти великолепия. Как заблестит, засияет елка вечером, когда зажгут свечи, сказали дети и вышли из зала. На улице темнело. Елка стояла посредине зала, боялась пошевелиться, чтобы не уронить какое-нибудь украшение. Поэтому она казалась сосредоточенной, строгой. И сосульки, которые качались на ветвях большого дерева, росшего напротив окна, решили, что елка слишком важничает. Любопытные сосульки стали вдруг дружно обсуждать красавицу елку. «Вы только посмотрите!» — сердито сказала тощая длинная сосулька. «Как она вырядилась! Разве уважающее себя дерево может нацепить на себя столько блестящей чепухи?» «Ах!» — продолжила ее соседка-коротышка. «Вы посмотрите, там на ветках прилепились вверх тормашками сосульки». Речь шла о белых свечках, украшавших ветки елки. «Это неприлично!» — возмутилась сосулька-коротышка. «Это позор для всех нас!» «Эй, вы там на ветках!» — закричала она, обращаясь к свечкам. «Немедленно свестись с веток вниз, как и положено порядочным сосулькам». «Да», — поддержали ее остальные сосульки. «Пожалуйста, мы вас очень просим». Однако свечи, которые считали себя главным украшением новогодней елки, не обратили внимания на этот шум. «Разве можно смотреть по сторонам, когда стоишь вверх тормашками?» – ехидно сказала тещая сосулька. Сосульки успокоились и рассмеялись. «Ах!» – подумала елка. «Хоть бы скорее настал вечер и зажгли свечки. А что же будет потом? Не явится ли сюда из лесу, чтобы полюбоваться на меня другие деревья? Или, может быть, я врасту в эту катку и буду стоять тут такой нарядной и зиму, и лето?» Да много она знала. От напряженного ожидания у нее даже заболела кора, а это для дерева так же неприятно, как для нас головная боль. Вскоре в зале вспухнул яркий свет. К елке подбежала толпа детей. Они смеялись и прыгали от радости. Да так весело, что сосульки расстроились
и почувствовали себя забытыми и одинокими. Ну вот зажглись свечи. Что за блеск, что за роскошь! Елка задрожала всеми ветвями, одна из свечек подпалила зеленой иглой, и елочка больно обожглась. «Ах!» – закричали дети и поспешно потушили огонь. Больше елка дрожать не смела, и напугалась же она, особенно потому, что боялась лишиться своих украшений. Но весь этот блеск просто ошеломил ее. «Посмотрите!» – неожиданно воскликнула сосулька-коротышка. «Они тают!» «Видим, видим!» – заволновались остальные сосульки. «Они тают!» Они-то думали, что целый вечер будет красоваться на виду у всех вверх тормашками. Назидательно произнесла тощая сосулька. Свечи на елке все таяли и таяли. Они представить не могли, что праздник закончится для них так печально. Сосульки радовались и торжествовали. Они считали, что те сосульки-выскочки были наказаны вполне справедливо, и жалеть их не стоит. Спустя 2 месяца, в начале весны, пригрело солнышко. Сосульки растаяли и превратились в веселые, болтливые лучи.